Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні день святого Валентина. Щим ми вас вітаємо. Що роблять на день святого Валентина? Ну, звичайно, зізнаються в коханні, а ще, а ще дарять Валентинки. Сьогодні ми також будемо дарити ні, не Валентинки, арсеналки. І вони також покликані зізнатися нашим вболівальницям насамперед у коханні за моєю спиною гравці, Арсенал Київщина, які власне і будуть дарувати нашим дівчатам. арсеналки и зізнаватися, а вы не зізнаватися в коханні. Да, девочка, извините, секундочку. Мы с Валентинкой хотим подарить. Называется «Арсеналка». да, да. Арсенал Киевщина клуба. И хотим пожелать вам любви в жизни. И любви, чтобы была на вас. И в общем, и к Арсеналу Киевщина. Приходите на матч, мы вам рады. Дякую вам. Ой, Поздравляем вас. Это Свет, этот день принято дарить Валентинке, а мы дарим Арсенал. Также вы можете один бесплатный матч посетить домашний арсенал а Киевщины, когда начнется сезон. Подождите, давайте можно. Да, давайте. Мы хотим поздравить Днем Валентина и вручить его мои Мы это футболисты футбольного клуба Арсенал Голоцерковского. Эти Валентинки дают вам возможность попасть на стадион на нашу любую игру.

Спасибо, спасибо, спасибо. Мы хотим поздравить вас с Днём Святого Валентина, чтобы ваша ваших жила любовь, и вы были счастливы. Приходите к нам на футбол спасибо. и обязательно смотрите наши матчи. Спасибо.